Без кашля каждая простуда заканчивалась бы пневмонией. Хоть кашель всем доставляет кучу проблем и постоянно достает, он необходим нашему организму. Кашель – это процесс эвакуации инородных тел, пыли и слизи из бронхов. Если бы мы не кашляли, вязкая слизь бы закупоривала бронхи и перекрывала доступ воздуха в альвеолы. Это, во-первых, вызовет дыхательную недостаточность, а во-вторых, создаст условия для развития инфекции в легких, что и является пневмонией.